Була волхвом. Відновлення кристалічної решітки землі. Посилають 50 вчителів, без медитування розвиток не відбувається. Бажаємо небесних благословень кожному, хто нас слухає, підтримує розвиток нашого каналу, хто духовно розвивається разом із нами. Мене звати Луче Сазар. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Провідник у сфери світла, служитель Фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу. В океані інформаційного простору Ютуби. Активований вами дзвіночок, активує сповіщення про всі наші відео. Вітаємо усіх! Сьогодні у нас в гостях Еліна, яка змінила своє життя завдяки медитуванню і йогічним практикам. Зараз я передаю слово Еліні, і вона розкаже трішки про себе, а пізніше вона розкаже про те, як і що її привело до медитацій і до йогічних практик. Прошу Еліна, будь ласка, добрий день і добрий вечір всім, хто мене слухає. Дуже рада, що ви заінтеріся цією бесідою. Мені зараз уже около 70 років. И, к сожалению, я поздно пришла к медитациям, поэтому я бы всем рекомендовала как можно раньше начинать этот путь и в этом светлом и прекрасном окружении, натхнении, в этих энергиях, высоких вибрациях проводить всю свою жизнь. Ну, детство у меня было, в принципе, совершенно обычное, за исключением того, что я помню, что уже где-то лет 5-6 я знала, что я жила раньше что мне нечего бояться смерти, потому что потом я буду жить снова. То есть откуда эти знания были, хотя они же у нас стираются при воплощении, но тем не менее какие-то вот обрывки все-таки остаются. И еще, что я в детстве очень любила фантастику, очень. Прям фильмы, книги, это была моя самая любимая тема. А потом как-то замужество, развод, потом второе замужество. То есть все было так же, как у обычных людей. И когда-то вот уже здесь, в Киеве, с работы мы поехали на экскурсию в село Пархомовка Володарского района. Это, по-моему, где-то возле Белой Церкви. Это давно уже было. И там были удивительные фрески Рериха. То есть до этого я знала, что есть такой художник, но я не знала, что здесь. В Украине сохранилась его вообще восхитительная фреска, и он помогал в оформлении этого сапора, который находится в том селе, там жил его друг, и он помогал. Ну и по дороге экскурсовод нас познакомила э, не только с картинами, но и уже с его эзотерическими знаниями, и особенно с Еленой Рерих э, с гранями огни Йоги. Меня тогда это очень заинтересовало. И я начала тогда много-много читать. Ну, пока дети были маленькие, я читала меньше. Потом, когда дети подросли, я уже больше-больше уделяла внимание книгам. И я читала за поем все подряд. Лавацкую, Рериха, каких-то югических. В общем, все, что мне попадало. Зеланда. Ну, тот, кто читал, то все это в курсе. Свияж. Паулу Коэля. И чем больше я читала, тем больше я понимала, что без медитации я не развиваюсь. То есть как бы я набираюсь, набираю знания, а воплощать в жизнь вот эти знания, как бы у меня никак ничего не получалось. И тут я начала медитировать сама, нашла там кучу советов, на свечу, не получается. Потом на задержке дыхания, там куча, ничего не получается. Ну что ж такое? И читаю же, что если ученик готов, то должен к нему прийти учитель. Ну, наверное же, я не готова еще раз учителя, все, нету, нету, что ж такое. И тут, значит, я ухожу на пенсию, и мне надо было, предложили поработать в санатории, потому что пока оформлялась пенсия, мне нельзя было официально работать. И в этот санаторий приезжают йоги с йогическими ковриками, они такие все ходят, я такая боже, как мне повезло. Вот мне теперь есть с кем поговорить. И в первый же день я там познакомилась с одной женщиной, такая пожилая уже, такая очень красивая, степенная. И говорю, скажите, пожалуйста, а вы вот только йога-асаны делаете, потому что коврик. А я уже занималась йогой, хатха-йогой, асаны я делала, все это я делала. Или вы что-то еще. А мы, говорит, медитируем. Я говорю, Боже, я так хочу научиться медитации. А я учитель медитации. Приходите вечером, и мы с вами пообщаемся. И вот так вот оказывается, когда ученик готов, то в тот момент туда приехало 50 учителей, потому что началась война. И движение, в котором я потом обучилась медитации, это движение Махариш, оно довольно-таки популярно в Украине. И они проводили бесплатную ассамблею, именно чтобы собрать всех йогов и коллективное поле создать для предотвращения угрозы для Украины. Mm -hmm. Вот так вот я начала медитировать. Вот такая интересная история. И вот когда меня спрашивают, что дают тебе медитации, и у меня только ответ вот такой. Вот представьте, что вы всю жизнь жили в темноте, а потом раз и вам включили свет. И вы стали видеть настолько все ясно на 360 градусов и понимать многие события, которые раньше вообще вас не интересовали. А сейчас приходит уже понимание, сознание и... І яснознання, так сказати. вас ну, Цікавий дуже випадок, я би сказала, не незвичний, тому що ви досить пізно прийшли до да, цих практик, да, нет, але, але, але кажуть, ну, все стається в свій час, кожного свій час, і, очевидно, в всесвіті немає пізно, я так собі думаю. Тому що насправді ви, воно сталося в пізно в фізичному плані, але ж ви пам'ятали себе з дитинства 6 років, ви це знали, ви, це, ви себе усвідомлювали. Да. У нашому приватному спілкуванні ви розповідали мені про знайомство з індусами. Еліна, скажіть, будь ласка, що для вашого духовного розвитку дало саме це знайомство? На той момент ще приїжджали. в 2014 году еще индийские учителя, сам хороший, он же выходец из Индии, они приезжали сюда, чтобы уже, вот я обучилась медитации, а следующая ступенька это уже курс ситхи у нас так называется. Вообще ситхи это суперспособности, из, из, веды существует 9 суперспособностей. Я не буду сейчас все это расшифровывать, кто захочет, то может сам все это найти. Но у нас только юридические полеты именно этим югическим полетом индусы нас тогда и обучали. Сначала мы проходили теорию, и потом уже пошли на практику. Индусы, конечно, это они потрясающие, они просто потрясающие. Они настолько светлые, они настолько позитивные, и видно, что они все вот высоковибрационные очень. И Минотии мы ее обожали, это мужчина вел. Махато, а женщина, значит, вела минуте. И она никогда не уходила, потому что во время этой практики выходили, негатив у многих, выходил, кто-то кричал, кто-то стонал, кто-то выл, одна девочка у нас переместилась в прошлое, никак не могла оттуда вырваться, другая кричала вообще диким голосом, э, непонятно, что из-за чего. То есть она всех успокаивала, она никого не оставляла без поддержки и без помощи. И вот тогда у меня произошел очень интересный опыт во время моего первого полета. То есть я сидела возле стены, потом какой-то такой провал в сознании, и я вижу, что я уже э, от стены, когда я уже очнулась, так сказать, за два метра нахожусь буквально. Но в этот момент вот это какие-то доли секунды, наверное, произошли. Во-первых, у меня поднялась кундалини. Я это ясно ощутила, как змея, знаете, по позвоночнику, хоп, и вышла так из макушки головы, прям, ну, змея, и все, как... я даже видела, как бы, ее голову. И одновременно я увидела всю Вселенную. Было вот понимание такое единство, что все во мне, и я во всем, я едина со всем. И самое главное в мире – это любовь, и я всех люблю. Всіх люблю абсолютно, кожну травінку, кожного чоловіка. Це любви, это це було Это Це було взагалі то непередаваемое, так сказати. Дуже, дуже цікаві ці ваші ці практики йогічні. Да, Мета Ми... ці uh -huh. польоту та розкриття повністю, повністю розкриття всієї суті. Як ви кажете, що одна жінка в минуле полетіла, так. Да, она переместилась, ее заклинило там, она переместилась, причем она переместилась во Вторую мировую войну, она партизанка, ее захватили, в пену, она так кричала, я знаю точно, потому что я жила с ней в одной комнате, это было ужасно. Знаете, мне сейчас пригадалось в этом контексте, я была в Италии на одних медитативных практиках. Вводилися такі колективні відкриті відкриті для загалу в одній книгарні. Приїхала жінка медитуюча, і вона, я вже коли прийшла, то вже розпочалася медитація, але я що я спостерігала? Один чоловік війшов в медитативний стан, полетів, десь, полетів десь, десь на якусь планету, зустрівся там зі, своєю, зі своїм близнюковим полум'ям і не хотів повертатися назад. Біля нього сидить його фізична дружина. Вже всі вернулися зі стану, з медитативного стану, а він, а він там, а він там. Вона, вона його е, трясе за руку е, італійською мовою: Ти де, повертайся, а його нема, а його нема просто. І тоді підійшла оця керуюча медитацією, зробила йому певні рухи над головою. Здається, навіть доторкнулася, здається, до маківки голови, щось там, і він повернувся. Всі так зацікавлено дивилися на нього. І Я якраз підійшла бо він трошки так попереду сидів кілька рядів попереду мене, і я підійшла туди ближче, щоб почути, що він розповідає. І він розповідав, що він зустрівся там з жінкою, і вони дуже гарно спілкувалися. І він навіть не усвідомлював, що він кудись має повертатися. Оце справді оцей глибокий стан медитативний. Да, да, угу. Це дуже був хлопець. У час сейчас зіняє розкажу, коли сонце, такое яркое сонце, я сижу, і я просто вся розтворилася, і я є свет. У мене немає фізичного тіла, просто енергія, просто свет. Но Таке у мене на асамблеях часто буває. Це, очень... це дуже гарне, це дуже гарне відчуття. Я теж ці відчуття знаю. Це направду, коли ти у всьому і все в тобі, ти великий так, простір, так. Та, це дуже неймовірне відчуття. У мене нещодавно в одній медитації було таке відчуття, що я, я гая, я гая, я відчуваю дихання, як я дихаю, я відчуваю ніби як земля, земля це ніби мої груди, як я дихаю. Потім я відчуваю себе у тілі лелеки, які летить над землею. Теж так цікаво, як він спостерігає з висоти за землею. Потім, і це все було в одній медитації. Це так неймовірно, бо несподівано. так. І третій момент я вже стояла в, в тілі дерева, в стовбурі дерева моя душа була, і я, і я пригадую, такий туман гарний. І я зверху, так в мене гілочки, трошки вітрець колише мої гілочки, і я спостерігаю зверху за землею. Теж. Це це дуже неймовірні відчуття. Та. Ну тому що ми направду, ми є всі, ми є всі, ми є частинкою великої енергії, так, і це дуже гарно. У мене було як-то, во час медитації об'єднання з моїм вищим я. И я такая огромная, я просто огромная. И вот внутрь своего сердечного центра, но ну, я в космосе, я помещаю Матушку-Землю для исцеления. Это вообще было что-то непередаваемое. ему Я вот начинала, вот все искала, значит, эти э, работы именно для Матушки-Земли. И на ваш сайт пришла, потому что здесь очень много всего интересного, много полезного. Уже два курса я прошла, еще собираюсь в третий пройти чуть попозже. И мантру Ом я обязательно утром, кроме медитации, у меня мантра Ом. И еще мне что очень нравится, это то, что вы предложили веление к Дажбогу и к Велесу. Дело в том, что, раскрою вам секрет, я знаю, что я была волхвом, и именно на территории Украины, поэтому я сейчас здесь. Наибо верно, меня, меня аж промарашило путилу да. на правду. И на... поэтому я здесь, и меня же убили очень жестоко. Вы бачили это да, свое життя, когда вы были волхвом, так? Немного. Меня была я видела боль, когда перуна спускали по Днепру. У меня такая боль была. Мне сейчас мурашки по ногам идут. И потом я пряталась, я уходила в лес, и все-таки христиане, ну даже не христиане скорее, эти какие-то воины, убили меня жестоко со спины. Зараз в спині не ця Вона фантомна така, що mm -hmm. я не можу сидіти без опоры до сих пор. І це почала проявлятися і в тому возрасте, коли мене убили там. Авторський курс Мій містичний всесвіт це розкриття енергії тонкого плану через інструменти божественної магії. Мій містичний всесвіт це і взаємодія з хранителем власного роду, і з енергією чаші Грааля, і чарівного каменя, з пегасом, це розкриття містері Архангела Разіїла і ще багато всього, що вмістилося усім медитацій та інформаційну частину курсу. Запрошую також на мої курси базовий, енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення, і куб Метатрона. Еліна, скажіть, будь ласка, ще, які, можливо, ще нові вміння чи практики вам розкрилися завдяки додаткові завдяки тому, що ви ступили на шлях медитування, систематичного, йогічних практик? Можливо, ще щось підтягнулося саме по собі? От Зараз у нас 30 квітня буде дуже чарівний день. Який називається Акшая Трітія, його називають днем здійснення бажань, днем взаємодії з родом і ще й по-іншому. Чи ви щось особливе в цей день для себе також робите? Скажіть, будь ласка. Так, я хотіла сказати, що коли ти на этот путь, то а ты уже остановиться не можешь. Ты идешь дальше, дальше. И горизонт перед тобой все больше и больше открывается. Если в начале пути как бы ты видел, ну вот может быть, сказать, 90 градусов, да, то потом 120, 180, и сейчас уже 360, ты видишь все буквально вокруг. И эта жизнь настолько интересная, настолько насыщена. Ну, вот, к примеру, благодаря вам, я и раньше знала, что я проводник фиолетового пламени, а теперь я уже четко знаю, что я могу лечить этим пламенем, я могу вычищать негатив с людей этим пламенем. То есть я очень часто это практикую. И Работа с кристаллами. Я же купила у Светланы браслетик, и она мне подарила еще гармонизатор тоже такой кристалл. Он у меня все на алтаре тут лежит, все красиво. Светлана Лучие, зараз... да? Светлана Лучиева купила. А, дуже, дуже, дуже цікаво, дуже добре, ага. Да, да, да. Я вообще его часто одеваю, когда у меня какие-то там трудности, ну, по, по работе бывает, то я одеваю, он меня защищает хорошо. И... Вот Накша на она наметила себе посадку кристалл. Я уже их запрограммировала, подготовила, чтобы они... Это такая интересная работа по возобновлению кристаллической решетки Земли. Но это тоже очень интересная тема, и очень долгая. Это потрясающая работа. Вы же знаете, что кристаллическая решетка Земли была сломана так. технократической цивилизацией. И в 2012 году первая команда Мельхиседека ее... Первый слой восстановила. И сейчас идет восстановление последующих слоев. И вот для этого надо сажать кристаллы, чем я и займусь на Акшай Трите. Так что я вас благодарю очень за ваши замечательные курсы. Я их очень люблю. Они мне все очень нравятся. И ангельские энергии, и работа с фиолетовым в И благодарю за эту беседу и за ваше время, уделенное мне. И буду рада еще встретиться с вами. І я вам Всі дякую, так. І я вам дякую, Еліна, за цю розмову. Дуже приємно було вас почути. Дуже дякую вам за те, що ви погодилися на цю розмову. І бажаю вам всього доброго, світла, добра. Обіймаю вас серцем. Дякую. І я вас обіймаю серцем. Дякую. До побачення. Дякую.